Короче, я сижу на стриме одного человека, сейчас покажу. Я разговариваю. Ну и что в итоге? У меня появляется кашель, который меня мучает на протяжении уже недели, даже больше. Сегодня 22 октября, у моей двоюродной сестры сегодня день рождения. И сейчас просто повторяется то, что у меня было на уроке алгебры, когда она была контрольная, я просто сидела, я почти задыхалась. Я терпела, у меня были слезы на глазах, я не знаю, видел ли это учитель. Потом вроде меня отпустила, но это ужасно просто. Сейчас меня тоже отпустила. Но до этого я просто откашляться не могла, вот. Короче, рассказываю. Я сходила на прием к зубному врачу, после этого у меня начался какой-то кашель, мне стало трудно говорить. Даже сейчас я говорю, и я просто глотаю в себя этот воздух. Вот. И как бы что, вот это вот... Нет, блин, это отвлекает. Это будет отвлекать. Хотя бы слышать, что говорит. Чтобы я понимала, что происходит сейчас на стриме. Вот. И вот сейчас у меня был вот этот вот... это все повторилось. И я просто откашляться сейчас не могу, начала снимать, у меня это прошло. Я хотела просто показать, как это все происходит, насколько мне сейчас плохо. И вот просто мне говорят, что, ну, есть такие люди, которые говорят, что типа вот я из-за кашля сижу дома. Только из-за кашля. Температуры у меня нет. У меня был один день, два, когда у меня была небольшая температура, 37, и вот максимум была 37,8. Выше не было. Я просто из-за кашля сижу дома. В любой момент, особенно вечером, мне может просто, как будто меня начинают душить, и я вот пытаюсь откашляться, я пытаюсь вдохнуть воздух, но не получается у меня. Я как будто задыхаюсь. В стриме это не реклама. В наушниках. Могу, просто как будто душит меня что-то. Ужасно плохо. У меня такая фигня, она впервые. Вот, знаете, я в прошлый раз болела, у меня просто была температура, вот без всего абсолютно. Просто температура больше, чем неделю подряд. Ни насморка, ни кашля. Вообще ничего. А тут у меня температуры нет. Я на больничном сколько? Получается 3 дня, вроде. Ну вот сегодня не было никакой температуры. Все, ее нету. У меня единственное, что это кашель. И не понимаю, что у меня в организме творится. И врачи как бы не знают, что у меня происходит. Что в прошлый раз мне сказали, что не знают, что у меня даже горло не красное. Легкие, чистые. Вот сейчас во мне вот это вот то, что начинает меня там сжимать, вы знаете, как будто там во мне просто какой-то шар, он растет в определенное время, и мне дышать нечем. И вот я стараюсь как-то с этим дыханием этим выдохом воздуха я пытаюсь как-то это убрать. Оно помогает, но совсем немного. Вот даже вы сейчас замечаете, наверное, то, что я говорю, и мне очень тяжело, и я между какими-то шагами делаю паузы. Если у меня начнется этот приступ, я не знаю, что это вообще, да я попробую это снять. Пускай на ускорение, но я это засниму и выложу. Я дома одна, поэтому я могу делать что угодно. Нет, не одна. Меня даже кот из-за этого кашля, он шарахается от меня. Он не любит громкие звуки, а я просто, чтобы вы понимали, когда я ложусь спать, этот кашель, он не вот просто он не пропадает. Я пытаюсь уснуть, но у меня не получается. Сейчас. Целыми днями сижу на конфетах. Это что мне помогало? Мне выписали кучу таблеток, они вот там вот
Вот там, блин. Вот там лежат, там жуком, блин. Короче, там много чего лежит, но там... там очень много таблеток, которые я пью, и там они еще не все. Бабушка мне вообще какой-то исландский мох дает. От него я еще больше кашлять начинаю. Тогда она говорит, что он помогает от всего. Вообще не знаю, что со мной происходит. Вот у меня на алгебре случилась такая фигня. Это была среда, 19 числа у меня была контрольная по алгебре. Ну, короче, в среду. И вот у меня вот это вот было все. Я позвонила дедушке и сказала, чтобы он меня записал к ухо, горло, носу, не помню, как он называется, этот врач. Я его все детство так называла, поэтому мне сейчас привычнее так называть. Вот. И... ну и врача нету. Это точно проблема не с легкими. Знаете, мне бабушка тут просто так, как шутка или еще с чем-то, ну, просто так сказала. Она где-то читала про ту клинику, где я делала зубы. У одного мальчика через несколько дней выпала пломба, и этому мальчику оставили какой-то инструмент во рту. И он тоже ходил, кашлял, задыхался. Я поначалу не поверила. Но потом, когда это стало серьезнее, я испугалась. А когда у меня был урок алгебры, я вообще в тот момент испугалась. Но врача нет. Короче, я не знаю. Мне безумно плохо. Я начинаю чувствовать, что у меня начинает подниматься температура, потому что я начинаю, вот просто я начинаю быть горячей. Опять этот приступ случается. Сейчас. Ой, имя спалила, ну ладно. Я уже забыла, что я хотела сказать. Ну вот, я с ним пропустила. Нифига себе там слова, ну ладно. Просто настроение слова плохие. Вот. Хотя в кому-то я нужна. Не, я много кому нужна. Я, наверное, вот здесь напишу имена, все, которые мне дороги. Спасибо вам. Не ожидала. Ладно. Вообще, как бы этот человека как-то... Вот не говорю то, что вот прям что-то там плохо или еще что-то. Ну просто, типа, куда-то пропала, я сижу такая, а что вообще случилось? Но он сказал, что, типа, возможно, вообще писать не будет, потому что кадетский класс. Все сложно. Блин, где свет? Алло. Вот. И как-то так. Ну ладно. Я хотя бы рада, что он никуда не пропал. У меня голос сменился в один момент, просто бах. А можно без таких слов в игре? Что за слова в игре? Даже в игре слова. Ой, девочка маленькая. Чего? Я бы не сказала, что он подавился. Да как посуду моешь? Надо лучше посуду мыть. Ефа. Ой, мальчик. Ой, девочка. Ты не поняла. О! Это, кажется, картинка для белья. Я не играю в эту игру.
Что такое Детройт? Я вообще не знаю, что это за игра. Просто пришла на стрим. Вчера вообще этот был, как он? Человек-паук. Я ненавидела этот мультик. Просто стрим час шел. Я такая, все, пойду смотреть Человека-паука. Я этот мультик ненавидела с детства. Какая ктичка? А, сундук. Ой, не надо, это ж девочки. Личные вещи смотреть нельзя. Личные вещи нельзя. Что там такое вообще? Там это, фотография. О, привет. Я не одна на стриме. Все это можно. Ой, девушка, понимаю. Только у меня с папой проблемы были. Вернее, я папу потеряла. Она маму. Серьезно, некоторое время меня, правда, и маму бросила, ну и ладно. Блин. Он девочку бить будет. Нельзя девочку. Вот именно. Что ты не подошел, ничего не сказал ему? Как бы дала ему сейчас. На девочку свою дочь орёт. Слушай, сделай игру чуть потише, тебя вообще не слышно. Слышно. А мне интересно, мне интересно. Просто тут эту игру. Я сейчас, походу, на еще одну игру подсадят. Так вот, слышно. Так и до этого почти ничего не изменилось. Ты о чем? Он почти ничего не изменил. На 2% убавил, на 2. Так слышно. На 2% убавить, и стало гораздо лучше слышно. Где логика? Ладно. Ладно, все, не спорю, ничего не было. А меня на ручках потаскать. Ну ладно. Это не тот человек. Нифига лесенка, это как в этой. О, я вспомнила. Я вас вспомнила. Мультика. Зебра. Зу. Или как-то так. Там такая же лестница. Там такая же штука на лестнице была. А, не знаешь, такой мультик? Серьезно, ты что, издеваешься? Окей, я тебя сейчас раскину. Пользователь Руслан. Хотела сказать Руслан, прочитала Руслан. Руслан, ответим на ваш комментарий. Удали. Что удали? Хэштег мир? Хэштег мир удалить? Сам удаляй свое видео, пожалуйста. Не, тебе можно как бы выставлять, что ли, ролик, где побеждает Россия Украину? А мне нельзя написать хэштег мир. Знаешь что, иди куда шел. Вообще политику затрагивать нельзя. Чего все, блин, пристали к этой политике? Представляют, блин? Я кучу просто роликов насмотрела. Ладно, где добро побеждает зло. Окей, я согласна. Всегда добро побеждает зло. Какой прикол? А в чем заключается прикол? А в чем прикол? Ты сказал прикол! Ты сказал, вот это прикол. Прикол.
я и спрашиваю, а в чем прикол? Какой прикол? Да как не говорил там? Я же уже сказал. Я сейчас промотаю. Он входит в комнату, и ты говоришь: опа, прикол. Ты говоришь: да какая она? Опа! Блин. Это было 3 минуты назад. Блин. Ладно, неважно. Ты, вижу, любишь играть за Конора. Кто такой Конор? Ты сказал, о, прикол, 3 минуты назад переслушала! Я пролистала назад запись. Ты сказал это. Кол. Ладно, но не важно. Проехали. Все, не важно. Во, что за убийство? Он сначала наорал на него, потом что оскорбил? Нормальная игра. Ой, там только не кровь. Пожалуйста, я не люблю кровь. Ой, воняет, значит, есть труп. Фу! Уйди оттуда! Ой, фу, кровь! Уйди оттуда! Ты чё трог? Да отойди ты от тела, пожалуйста! Фу! Нож! Кухонный. Я не смотрю. Отойди от тела! Вот. Спасибо. Красный чё? Я не прочитала, красный что? Даже слишком человек так не напишет. Крис, это написано кровью жертвы. Фу, гадость, кровью жертвы писать. Ой, я это представлю. Это ужасно. Ой, ты отойди, ты опять от трупа. Ты отошел, скажи, да. Да он не отошел. О, 28 раз ударил ножом. Стопэ. А, блин, ладно, в ЛС надо написать. Ладно, я потом напишу. Фу, гадость. Я передумала играть в эту игру. Пошли вы нафиг все. Мальчик, что вы такие? Не хочу играть, смотри. А так мы вдвоем смотрим стрим? Нифига. Так прикольно. Крем. Show of SSP. А, так, блин, я же на канал зайти могу. Перейти на канал. Чего я парюсь-то? О, тему политики.
Ой, степишки я люблю. Подписаться. Молодец. Степишки я люблю смотреть. Ой, он весь истекает кровью. Зачем он его спалил? Зачем ты его спалил? Зачем ты его спалил? Зачем? О, молодец, красава! Я бы его не спалил, молодец. Молодец. Жалко. Интересно. Тиша! Тише! Тиша! Тиша! Тише! Голову подними. Видно? О. Можешь спать дальше. У меня это происходит все заново. Заведу новый канал по играм. Может, мне тоже завести новый канал, где будут одни нарезки? Не, мне лень делать. О! Какие люди! Администратор приперся. А что делаю? Жестко. В смысле жестко? В смысле жестко? В смысле жестко? Ну что ты на стриме, девочка сидит? Лучше спокойно. Вот, я за спокойно. А, это этого человека допрашивают. А, понятно. Ой. А, я поняла, это был намек. О, я разгадала. Короче, рассказываю, что я догадалась. Давай второй раз. Короче, этот человек мне в ЛС скинул фразу 27-28 ударов ножом, единственное, наверняка, что-то там еще. Я говорю, типа, такая, сижу, не понимаю, что это такое. В итоге девочка написала, типа, что это может означать. Она такая говорит, да блин, я вообще хз, что это такое. Я говорю, типа, блин, да что это за фигня? В итоге на стриме я хотела сказать, вот сейчас пока снимаю, я хотела сказать, что я ему потом напишу, вспомнила вот эту фразу. А он, оказывается, намекал то, что он стрим новый, короче, стрим по этой игре заведет. Начнет. Для зрителей! Что? Чтобы вы понимали, в самом начале, когда еще было 3... Вот даже когда было 30 минут, уже как начался стрим, я единственная, кто сидел на стриме. Потому что этого человека я знаю, это мой друг. Вот. И тут 5. Ты чё крадешь вещи? Ты чё воруешь, вообще офигел? А по камерам же вычислят. Ой, полиция. Нельзя воровать деньги! Влад, осуждаю. Ты чё деньги воровать будешь? Воровать плохо! Воровать. Убежали. Чёрт. Эй, да. Вы просто понимали, кажется, типа я не могу сейчас то, что смотрю стрим. Сейчас, спасибо. Я просто хотела жить с ним, чтобы он любил меня. Почему нельзя просто жить? Ты ведь меня не оставишь. Обещай, что не уйдешь. Стоп. Что? Мы никогда не расстанемся. Может быть, расстанемся. Никогда. Влад! Все, я плачу.
Да-да-да, я плачу вообще-то. Ты меня обидел. Что? Что случилось? Что? Спокойной ночи. Я знаю. А меня? А меня? Выключились, я снова. Я сегодня выключу, кстати. Будем считать, что это девочка я. Я не ревную. Вот такой, Аня, Даша. Что Даша тут? Даже не почему. Я еще посмотрю, выкладывать это или нет. Мне интересно, смотрят мои ролики. Если смотрят, то после этого ролика мне хана. Ну, может, не хана. Что, ревновать нельзя? Друга ревную. Илью ревную. К тебе, вернее. Ну, короче, блин, ты Илью тоже ревную. У меня голова пипец как болит. Просто от этого кашля. Я не знаю, как будто вот просто сейчас ударяют молотком. Вот просто голова вот просто раскалывается. Я не знаю, как это объяснить. Ужасно болит. Кашель, я только что включила камеру, когда мне уже полегчало. Было еще хуже, чтобы вы понимали, просто как будто меня сейчас просто тошнило. Я извиняюсь, что это все говорю, но вот честно. Пипец, как плохо. Если вот я сидела, нормально смотрела стрим. Потом все пошло как бы нормально. Стрим нормально кончился, все вот это. И главное, уже вечер. Когда я начинала смотреть стрим, было, даже еще 2 часов не было. Сейчас время, ну, сейчас. Сейчас время 17:47. Вот. Я показала, мне там обои просто девочки стоят. Поэтому нет, я не буду показывать. Ну и, в общем, меня как будто душить начали. Я как будто сейчас что-то вот... Просто сейчас как будто что-то выплюнула, как будто я что-то проглотила, я не знаю. Просто ужасно. Как я говорила, вот здесь меня очень сильно схватило. Сейчас пипец как плохо. Слезы на глазах. Видно, что я красная, потому что... У меня насморк, кстати, начал появляться. Не знаю, блин. Ну, в принципе, я могу показать, сколько время. Вот время. 17:40. Вот девочки, поэтому показывать не могу. Мне совсем не пофиг. Спалила. Вообще, пипец. У меня бок болит ужасно. Ходила в баню, и приступ повторился. Просто он повторился. Мне пипец как плохо. Кстати, всего лишь прошло 25 минут после того приступа. 25, как и у меня уже новый.